У вас сегодня в церкви очень важный день. Я думаю, это радостный день. И благодаря кому такое может происходить? Рукоположение диаконов, служителей в церкви. Благодаря Иисусу Христу. И сегодня, прежде чем рассуждать, сказать некоторые пожелания для каждого из нас, мне бы хотелось обратиться к Евангелию. И в Евангелии прочитать о том, что совершил Иисус Христос и какой Он пример подал для каждого христианина и в особенности для каждого служителя. Давайте откроем Евангелие от Иоанна, 13 глава, и прочитаем с 1 по 7 стихи. Евангелие от Иоанна, 13 глава, с 1 стиха по 17. -й. «Перед праздником Пасхи Иисус, зная, что пришел час, его, перейти от мира сего к Отцу, явил делом, что возлюбил своих, сущих в мире, до конца возлюбил их. И во время вечери, когда дьявол уже вложил в сердце Иуде, Симонову и Искариоту, предать его, Иисус, зная, что Отец все отдал в руки его, и что он от Бога и шел, и к Богу отходит – Встал с вечери, снял себе верхнюю одежду и взял полотенце, припоясался, потом влил воды в умывальницу и начал умывать ноги ученикам и отирать полотенцем, которым был припоясан. Подходит к Симону Петру, и тот говорит ему: Господи, тебе ли умывать мои ноги? Иисус сказал ему в ответ: Что я делаю, теперь ты не знаешь, а уразумеешь после. Петр говорит ему: Не умоешь ног моих вовек. Иисус отвечал ему, «Если не умою тебя, не имеешь части со мною». Симон Петр говорит ему, «Господи, не только ноги мои, но и руки, и голову». Иисус говорит ему, «А мы тому нужно только ноги умыть, потому что чист весь». «И вы чисты, но не все, ибо знал он предателя своего, потому и сказал, не все вы чисты. Когда же умыл и ноги и надел одежду свою, то возлегший опять сказал им, «Знаете ли, что я сделал вам?» Вы называете меня учителем и Господом и правильно говорите, ибо я точно то. Итак, если я Господь и учитель умыл ноги вам, то и вы должны умывать ноги друг другу. Ибо я дал вам пример, чтобы и вы делали то же, что я сделал вам. Истина, истина говорю вам. Раб не больше Господина своего и посланник не больше пославшего его. Если это знаете, блаженны вы, когда исполняете. История о том, что пасхальный ужин был готов, Христос с учениками собрался в горнице. Конечно, ноги после пыльных дорог были грязными, и в той культуре нужно было омывать ноги, им нужно было возлежать. Но мы видим, что никто не брался за это дело помыть ноги. Там не было раба, потому что это было дело слух, рабов. И вот Никто из учеников не проявил такой инициативы, не принял ответственность на себя совершить эту работу. Возможно, потому что часто они рассуждали между собой, кто из них больше. Но если я считаю себя больше другого, то, конечно, омыть как-то ноги, сделать работу раба, как-то это не солидно. И вот Иисус Христос, в первом стихе мы читаем, что Он явил делом, что возлюбил своих сучих в мире, до конца возлюбил их. И 15 стих сказано, «Ибо я дал вам пример, чтобы и вы делали то же, что я сделал вам». Я дал вам пример. Что такое пример? Пример – это то, что служит образцом для подражания. Это какое-то действие, служащее образцом для подражания. Другими словами, Христос, как наивысший наш учитель, подал всем нам пример – это было не только к ученикам адресовано, в первую очередь для учеников. Это должно было прежде всего коснуться их сердец, и в конечном итоге это повлияло на их сердца. Все они стали апостолами, ну, кроме Иуды, которые послужили много. И вот мы видим здесь уроки, которые преподал Иисус Христос. Я хотел бы только три урока здесь отметить, которые также звучат и для нас, как звучали для учеников, апостолов, эти же уроки звучат для каждого сегодня присутствующего, не только для тех, кто, кого сегодня будут рукополагать. Эти же уроки звучат прежде всего ко мне и каждому, кто называет себя учеником Иисуса Христа. Если вы являетесь учеником Иисуса Христа, то эти уроки Христос преподал лично для вас. Не для вашего соседа, не для вашего друга, не для дьякона в церкви, которого рукоположит, и теперь мы будем говорить, вот теперь он должен стать слугою для каждого из нас. И первый урок – это урок любви. Христос подал урок как нужно любить друг друга, потому что он является образцом наивысшей любви. В первом стихе сказано о том, что Христос явил, то есть показал на деле, что Он возлюбил, до конца возлюбил сущих в мире, учеников своих. Потому что любовь Христова, она превосходит разумение. Все Писание открывает нам Бога, как Бога любви. И Христос, Он явил буквально в своей жизнью, своими словами, всем своим поведением. И в данном случае вот этой работой, которую он совершил, он взял буквально и омывал ноги ученикам. Петр настолько удивился, что он даже хотел отказаться. Христос, нет, моих ног ты не умоешь. Я недостоин. Возможно, кто-то из них думал, наверное, я должен был проявить инициативу, как это Иисус Христос делает такое дело. Но тут важная мысль, что настоящая любовь она всегда проявляется на деле. Настоящая любовь это не просто слова. Часто говорят о том, что важно говорить друг другу, я тебя люблю, и в семье, и вообще. Да, это важно. Особенно мы знаем, что жены особенно ждут. Ну, мужья тоже, скорее всего. Может, они об этом меньше говорят или меньше радуются, на первый взгляд, но им тоже приятно. Говорить – это хорошо. Но представьте себе семья, где муж говорит «я тебя люблю», а на деле – нет. Как будут восприниматься эти слова «я тебя люблю», а делает совершенно наоборот, или жена. Или в церкви мы будем говорить «как я люблю братьев и сестер», а как на деле – 1 Иоанна, 3 глава, 18 стих. 1 Иоанна, 3 глава, 18 стих. «Дети мои, станем любить не словом или языком, но делом и истиною». Вот к чему призывает Священное Писание. Не просто словом своим, не просто на словах любить, заявлять, декларировать о том, что я люблю, но чтобы наши действия показывали, что у нас есть эта любовь. Евангелие от Иоанна, это же, это же 13 глава, 34 и 35 -й стихи, Христос говорит ученикам: заповедь новую даю вам, да любите друг друга, каким образом, как я возлюбил вас, так и вы да любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Вот та заповедь, которую дал нам Господь Иисус Христос, и она относится к каждому из нас, к каждому христианину, к каждому последователю Иисуса Христа. Есть такая песня «Моя любовь слова границ не знает, но жаль на деле нету громких слов». И любовь Христа, она на деле отражает, что Бог один есть вечная любовь. И когда мы смотрим на то, когда у человека появляется ответственность, то, конечно, без любви ответственность делает человека вот не в правильном состоянии. У меня в Библии есть такое напоминание о любви, я вам зачитаю. Что делает с человеком разные виды вот, качеств без любви? Обязанность без любви делает человека раздражительным. Ответственность без любви делает человека бесцеремонным. Справедливость без любви делает человека жестоким. Правда без любви делает человека критиканом. Воспитание без любви делает человека двуликим. Ум без любви делает человека хитрым. Приветливость без любви делает человека лицемерным. Слепая любовь к порядку делает человека придирчивым. Компетентность без любви делает человека неуступчивым. Власть без любви делает человека насильником. Честь без любви делает человека высокомерным. Богатство без любви делает человека жадным. Вера без любви делает человека просто фанатиком. Ну, вера не настоящая, конечно, ложная. Я бы этот последний пункт даже пока убрал, но вот такое напоминание у меня в Библии о том, что делает Обязанность, справедливость, правда, все остальное без любви. Без любви все теряет смысл. Оно просто как будто бы умножается на ноль и появляется пустота. Вот просто без любви все теряет смысл. Поэтому Христос, Он является примером, и Он доказал, проявил, явил и дал нам урок, как нужно любить. А планка, которую Христос поставил, очень высока. Никто из нас здесь, находясь, не может сказать, вот я уже достиг такого состояния, я люблю братьев и сестер, как Христос возлюбил меня. А Христос к нам сказал, да любите друг друга, как я возлюбил вас. Итак, первый урок это урок любви. И пусть Господь поможет нам, чтобы наши сердца были наполнены Божьей любовью, любовью к братьям и сестрам. Это нужно каждому брату и сестре, особенно служителям, которые будут сталкиваться с недостатками, с какими-то, может быть, информацией, которая будет как-то влиять на вас, но вот любовь, пусть ваши сердца будут наполнены любовью Христовую. Черпайте ободрение, источник этой любви у Иисуса Христа. Когда не хватает любви, посмотрите на Иисуса Христа, как Он возлюбил нас, посмотрите на Голговский крест, на Его страдания, и вы снова почерпнете источник сил для того, чтобы любить братьев и сестер. Второй урок, который здесь можно увидеть, это урок смирения. Почему смирение? Потому что рабы делали эту работу. И мы видим, что скорее всего никто из учеников не желал притрагиваться к грязным ногам других учеников. Свои ноги еще можно да, как-то помыть, вот, если представить. Ну, мы привыкли к тому, что мы можем помыть свои ноги. Но кто когда-то пытался ухаживать за человеком или каким-то образом соприкасаться, чтобы как-то помочь человеку? то, конечно же, не случайно эта работа досталась, такая важная работа досталась рабам. Да, что когда собирались, если были рабы и слуги, то вот они должны были выполнить эту работу. Для учеников это было бы своеобразным таким унижением. Им нужно было бы унизиться, смириться, чтобы сделать то, что сделал Христос. И вот теперь мы понимаем то удивление учеников, и это удивление было выражено через Петра, потому что другие, наверное, молчали, а если говорили, то здесь не описано, о чем они говорили. Может, они своими взглядами пересматривали. Знаете, когда мы удивляемся, он такое делает, и они явно были в недоумении. А Христос как раз в этот момент преподал такой яркий урок, который запечатлился на всю их жизнь. Вот оно как ярко осталось на всю их жизнь. И Христос подал урок смирения. 13 и 14 стихи. Вы называете меня учителем и Господом. И правильно говорите, ибо я точно то. Нет, вы не ошиблись. Вы правильно видите, что то, что я делаю, это работа слу, слуги. А вы правильно понимаете, кто я есть. Я есть учитель. Я здесь Господь, Господин. И поэтому вы... Их голове вот эта несостыковка, она вроде как правильная. Не должен был он этим заниматься, я должен был это делать. Но Христос показывает, что у нас в жизни не так, как в этом мире. Когда мы открываем Евангелие от Марка, 10 глава, Марка, 10 глава, 42 стиха, то там сказано, Иисус же, подозвал их, сказал им, вы называете... Вы знаете, что почитающиеся князьями народов господствуют над ними, и вельможи их властвуют ими. Но между вами да не будет так, а кто хочет быть больше между вами, да будет вам слугою. И кто хочет быть первым между вами, да будет всем рабом. Вот слова Иисуса Христа. Вот о чем Христос хотел сказать и показать на деле, что не просто учит, что так должно быть, он примером своей практикой жизни показывает, как это работает. И мы видим, что это сработало, ученики приняли этот урок. Важно задать вопрос каждому из нас: а я этот урок вижу: насколько я учусь смирению в своей жизни? Церковь, семья, люди это всегда взаимоотношения, и иногда мы друг с, друг с другом где-то не согласны. Иногда вот мы можем как-то друг с другом общаться и думать, что мое мнение важнее. Я более главный, и Мое мнение должно быть услышано, за мной последнее слово. Но пример Христа говорит, что часто просто нужно смириться и сделать то, что Бог ожидает от нас. Один автор написал такие слова, мне понравились, я зачитаю вам: У подножия креста никто из людей не может возвыситься над другими верующими. Вот когда мы у подножия Христа осознаем, видим Христа, вот когда наше сердце там, мы никогда не возвысимся над другими верующими. Крест всех уравнивает. Мы все спасены благодаря одной и той же жертве. И мы ценим друг друга, потому что каждый спасенный во Христе Иисусе, он ценен в глазах Божьих, поэтому мы не будем превозноситься. Да, есть разные ответственности, обязанности, функции, и это не исключает послушание пресвитерам, подчинение в церкви, взаимному подчинению. Но смирение нужно и пресвитерам, и диаконам, и каждому члену церкви. Всем нам нужно смирение пред Богом, но и также, конечно, и друг перед другом смиряться, когда это нужно простить, понять, принять, где-то, может быть, даже поправить, сказать с любовью и со смирением, и уже оно примется. А когда без любви и смирения оно не будет восприниматься. Итак, братья и сестры, пусть Господь поможет нам, чтобы и мы сегодня жили, находясь вот под влиянием примера Иисуса Христа, чтобы в нашей жизни также проявлялось смирение. Потому что послание послании филиппийцам 2 глава 6 по 8 стихе сказано об Иисусе Христе. Послание к филиппийцам 2 глава с 6 стиха. «Он, будучи образом Божиим, не почитал хищением быть равным Богу». Это об Иисусе Христе но уничижил себя самого, приняв образ раба и сделавшись подобным человеком, и по виду стал, как человек, смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних. И всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога Отца. Тот, кто смиряется, он будет возвышен. Пример Иисуса Христа – это пример наибольшего смирения – есть такая фраза, вы ее слышали, я думаю, что Христос смирил себя ради нас, а мы порой не можем смирить себя ради самих себя. Поэтому пусть Господь поможет нам, чтобы, смотря, например, Христа, мы имели смирение. Третий, последний урок, который мы берем из этой истории, хотя я согласен, что можно найти больше уроков, потому что Христос преподал нам много уроков. И вот здесь мы видим урок служения, практического служения. Оно взаимосвязано и с любовью и со смирением. Но вот пример служения, вся жизнь Иисуса Христа, это было практическим служением. Он не заботился о себе. Он э, жертвовал своим временем. Он э, все свои силы отдавал для того, чтобы потрудиться. Нужны были силы, старания. И Он эти силы и старания влаживал в учеников. Он не отказывал людям для того, чтобы помочь им, Он реагировал на них. И вот когда мы читаем Марка, 10 глава, 45 стих, то это ключевой стих Евангелия от Марка, который вообще показывает, для чего Христос пришел, как Он сам говорит, для чего Он пришел на эту землю, что Он сделать пришел, какая Его главная была цель, главный приоритет. И вот Марка 10:45. «Ибо Сын человеческий не для того пришел, чтобы Ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих». Искупление – это была главная цель прихода Христа на землю, крест Головский. Но также здесь сказано о том, что Он пришел, чтобы послужить. И Он послужил. Поэтому даже на кресте, когда он был на Голговском кресте, он заботится не о себе. В этот момент, когда человек, любой бы из нас, он требовал бы к себе сожаления, сострадания, внимания, поддержки, Христос заботится о матери, он заботится о людях, он спасает разбойника, беседует, он заботится, он молится Отцу Небесному о тех, кто распинают, он говорит, очень прости им, сколько любви, сколько заботы, и до последнего вздоха Он заботился о каждом из нас. И Он отдал свою жизнь для того, чтобы спасти нас. Братья и сестры, готовы ли мы служить ближним? Находим ли мы нужные слова в нужный момент для людей? Готовы ли мы пожертвовать своим временем ради того, чтобы кому-то помочь, поддержать? Готовы ли мы пожертвовать финансы свои? Смотря на Христа, у нас появляется больше желания, и мы понимаем, Господи, научи меня служить так, как Ты служил. Порой это даже помыть полы, вынести мусор, может быть, в доме молитвы, может быть, сделать то, что другой не желает сделать или просто так вышло, что некому сделать. Практическое служение, где я нужен, подставить свое плечо и сделать то, что Богу угодно. Итак, смотря на примеры Иисуса Христа, мы можем об Иисусе Христе говорить бесконечно, я бы сказал, постоянно, потому что то, что совершал Христос... Оно описано в Евангелиях, а если бы все описывалось, то самому бы миру не вместить того, что делал Христос. Но то, что нам оставлено, этого достаточно, чтобы мы учились у нашего учителя, а наш Господь Иисус Христос, Он заботится о нас так же, как заботился о своих учениках в то время, когда жил на Земле. И Он заботится и посылает нам необходимые условия для того, чтобы мы учились любви. И он сам является наилучшим уроком любви, примером любви. Он учит нас смирению, потому что он сам показал нам, как нужно смиряться. И он учит нас служению, потому что он подал наивысший и наилучший пример служения. Поэтому братья, сестры и тех, кого буду сегодня рукополагать, давайте будем всегда. Я я в вашем числе, в числе учеников Иисуса Христа, как я сегодня зачитывал, крест нас всех уравнивает, потому что мы все спасены пред Господом. Но Христос – это наш Господь и Учитель. И Он показал нам этот пример и подал нам уроки любви, смирения и служения. И давайте мы будем успешными учениками, которые учатся, и не только на словах, а вот как сказано, мы прочитали первый стих, перед праздником Пасхи, Иисус, зная, что пришел час Его перейти от мира сего к Отцу, явил делом, что возлюбил своих сущих в мире, до конца возлюбил их. Аминь. Давайте помолимся. Наш Господь, мы благодарны Тебе за Твою любовь, за Твой пример, за то искупление, которое было совершено там на Голгофском кресте. Мы благодарим Тебя за то, что мы, являясь Твоими учениками, можем учиться, и ты посылаешь нам все необходимое для того, чтобы мы практиковали любовь, смирение, служение. И сегодня такой радостный, приятный день для церкви. Помоги каждому из нас помнить о том, что мы все ученики твои. И смотреть на тебя. Смотреть на тебя как на начальника и совершителя веры. Брать пример во всех вопросах своей жизни. И когда у нас затруднительные вопросы, помоги нам задавать себе вопрос, а как бы поступил ты, для того, чтобы мы во всем подражали тебе. Мы желаем быть все более и более похожими на тебя, наш Господь. И мы к этому стремимся и просим твоей помощи. Благослови в продолжении этого служения тебе слава, честь и поклонение нашему великому, любящему Богу, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь.